Дома не усидишь, собрала вещи, поехала. Сегодня нашла металлурга. Как ни символично, не символично это мне было. Это все случилось внезапно. Я буквально вчера узнал из Инстаграм об этом событии. Приехал на соревнования Z Games. Да, супер хайп, народ принимает, дает, я чувствую энергию. Пробовала прыгнуть на попу, как бы не банально это не звучало, точнее, но это сложно. В итоге у меня получилось, и на живот получилось, и 360 получилось, и все получилось. Нас пригласили на праздник, помочь его сделать немножечко ярче. Здесь можно отлично провести время, поддержать своих друзей, вдохновиться самое главное, мне кажется. Тільки що ми повернулися з першої частини дня Металургу, де на райдузі, де були Z-Games, там акробати, бейміксери, і це було таке загально міське свято. Зараз ми йдемо на закритий концерт на Славутич-арені, Вхід тільки за запрошеннями, тож ми підемо всередину та подивимося, що там відбувається. Ребята, это Урге, это кайф. Симфония металла. Я крановый машинист. Работаю 25 лет. На заводе поздравляли. Ну как, чисто билетиками, там чуть-чуть финансово. Я только вот недавно пришел, но мне нравится. Нас обучают и рассказывают, что мы должны быть интеллигентными, добропорядочными людьми, которые просто приходят и выполняют свою работу качественно. What is looking for you